Ой, да. Добрый вечер. <laughs> ну, меня не пугает, что аудитория в основном молодая. Хотя Олег Попов считает, что мы сняли для молодежи. Поэтому я несколько слов о фильме. Без о содержания. А, есть люди по жизни летающие воздух. Нет, ну давайте, есть у него там на земле не живет. Вот наш фильм о других, э в общем, почти не пребывающих на земле, потому что все, что делается на земле, да еще в 81 году в Советском Союзе, для них неприемлемо. Они такие идеалисты, считают, что можно летать в воздухе, никакого отношения не иметь к реальной жизни. Но поскольку они и жили в той стране, унижающие личность человека и так далее, но они, естественно, и пострадали. Это если говорить о чем я говорю. Пару слов по просьбе директора о Народных знакомых в Украине. потом мне сказали, что в Украине есть студенты Артем будущие режиссеры из великих кинематографических профессий, в отличие от э, моего студенчества, когда мы все себя считали гениями, терпели, ждали, нынешнее поколение не, не имея, в общем-то, кумира кинематографического внутри страны, я считаю, основным недостатком, и касается прежде всего и меня, и таких как я, то есть мы делаем гипнолог, который не, не раздражает вас настолько, чтобы вы стремились делать так, и так далее. что подумать, какой они там кино снимают. Но вот это самое страшное, когда сейчас в украинском кино. Есть люди, которые, когда я это говорю, обижаются, потому что они себя считают гениями, там, как так, без я так не считаю, я считаю, что я надо, откровенный режиссер. Может быть, я и был там <клес> лет 15 назад, да, как мне кажется. Но стало скучно, поэтому я тоже стал себя считать обычным режиссером. Но я еще раз говорю, э, я не согласен с формой учения Карпенко Карлова, хотя я там не, не был 20. Э, то есть я, я, у меня есть совет, э, как учиться. Можно даже не ходить на хитрый для этого. Значит, э, если вы можете вызвать по интернету сценарии, оригиналы сценарии лучших фильмов на ваш взгляд в мире, и сначала попытаться, но лучше не знать этих фильмов, должен вам кто-то предложить сценарий лучших фильмов, и чтобы вы себе представили, как вы могли снять, какой-нибудь отрывок, а потом показать вам то, что гений сделал. Значит, тогда, значит, или получается, что вы не хотите больше учиться, потому что совсем не туда, или наоборот, не близко к оригиналу. Этот путь учебы, мне кажется, гораздо да, интереснее. Я сейчас э, на месте украинского руководства и власти, и новой и т.д. и т.п. вообще-то разрешил бы снимать -то, только дебютантом. Отнимал бы деньги у меня, и подобных мне, и давала, скажем, 10-12 дебютов в год, полная вража. Это не очень трудно. Не очень Вот говорят, в стране есть много миллиардеров, а они могут никому не помогать. Если придумать им какие-то льготы, они даже просятся помогать, их нельзя будет остановить. Поэтому, А для дебютантов, тем более, у государства, у дебютантов есть право на ошибку на государственные деньги. Вот этот закон. сейчас украинское госкино ну, не соблюдает. Такое кино, потому что никто не злит. Вот так, чтобы кто-то разразил, что кто раздышит, все что-то проснулось, ну, и купить это -то тоже расправили, крылья, молча, но что-то здесь могут сделать хорошо. Но это иначе я критикую свое кино. Это вы будете критиковать. Я считаю так, что и вот если заставили уже сесть за за зверь, можно засидеть. Спасибо за внимание.